вами Яна, видеоблогер, которая решила снять видео о том, что она заболела. И то, что лучше друга у нее целых теперь два. Это салфетки. Вот они. И вы сейчас ознакомьтесь с моим кашлем. Скажите, это очаровательно, прекрасно. Это заслуживает аплодисментов. Спасибо, я всех так люблю. Спасибо большое. Вам понравилось? И такое я уже слышу, как 2 недели. Вот это просто отлично. Но есть один плюсик. Я не хожу в школу. Все, что я вам хотела рассказать о моей болезни, я вам сказала. А теперь проговорим о будущем вызове принят. Я видела, вы мне написали много вызовов. Некоторые были сложные, некоторые были не такие уж сложные. Но это видео я сниму тогда, когда я поправлюсь. А пока что напишите в комментариях, какие вы хотите видеть от меня видео. Я могу снять свою коллекцию чехлов на телефон и могу снять, например, разные челленджи. Напишите, что вы хотите от меня видеть. Я это учту. И следующее видео выйдет через 3 дня. Может быть, а может быть раньше, может быть позже. С тем, о чем вы меня попросите. Ладно, всем пока-пока и оцените мою песенку. Знаешь что? Вот ты и ты. Подпишись на мой канал и лайк поставь. И будь доволен, ведь ты подписан на мой канал.